Друзья, всем привет, на связи Евгений Зинов, и мы продолжаем разбирать христианские песни, как их играть на гитаре, петь. Сегодня мы разберем песню группы прославления церкви «Краеугольный камень», альбом «Призыв», 2005 год. И также эта песня есть в альбоме «Свежий ветер», и называется она «Свежий ветер». Итак, как обычно, я сейчас ее пою, играю, и потом мы смотрим, какие же здесь аккорды, и потом бой. Итак, поехали. Начинается она с проигрыша. Па-па-па-па-рам, па-па-па-рам, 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 па-па-па-рам. Там, где Дух Господень, там свобода, там свежий ветер дует с небес, приносит дождь для своего народа. Там питает землю наших сердец. Дух первой любви в нас Бог пробуди. Пусть подует свежий ветер, ветер силы и огня, ветер радости и славы. Пробудись, душа моя, обнови на свежий ветер вкусом нового вина. Дай испить твоей свободы, разорвать оковы зла. Пам-па-па-па-рам, па-па-па-рам, па-па-па-рам, пам-па-па-па-рам, па-па-па-рам, па-па-па-рам. Вот такая песня. Слава Господу! Нам нужен свежий ветер. Итак, разбираем ее. Давайте посмотрим, какие аккорды, как они ставятся. Здесь используется не так много аккордов. Их название вы видели над словами уже, когда я пел песню. А теперь мы разберем, как же эти аккорды ставятся. Итак, аккорд F диез М ставится как на схеме. Первый палец баре ставится на втором ладу и зажимается как аккорд ЕМ, только четвертым, только безымянным и мизинцем. А дальше аккорд С диез М ставится вот так, соответственно. Аккорд H или Си мажор ставится на седьмом ладу. Также его можно ставить, я ставлю на седьмом ладу, поэтому кто ставит по-другому, можете по-другому ставить. А аккорд на пятом ладу. И аккорд Е, он ставится вот так, но также его можно ставить вот так, на седьмом ладу. И аккорд Д, вот так можно ставить, а можно ставить вот так на пятом. Итак, пожалуй, это все аккорды, которые используются в данной песне. Давайте мы теперь посмотрим, какой здесь бой. Играть ее можно несколькими способами. Первый, самый простой. Па-па-па-рам, па-па-па-рам, па-па-па-рам. То есть вниз. То есть бой вот такой получается. Вниз, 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 вверх, вверх, вниз, вверх. И на кольцо. Второй удар и пятый с заглушкой идет. Быстро это звучит вот так. Там, где Дух Господень, там свобода, там свежий ветер дует с небес, приносит дождь для своего народа, там исцеление наших сердец. Вот. Немножко слова напутал. Если играть другим боем, то это будет вот так. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх. То есть, там, где Дух Господень, там свобода, там свежий ветер, и так далее. Давайте еще раз попробуем вместе. Вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх, вниз.
вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх, вниз, вниз. Там, где дух Господень, там свобода, там свежий ветер дует с небес. Опять же хочу сказать, что тут вы можете что-то свое привнести в этот бой, потому что рисунок боя это не строгое правило. То есть здесь вы можете что-то видоизменять, где-то добавлять удары или наоборот что-то убрать из этого боя. Главное сохранить ритм и держать этот ритм в песне. Итак, выбирайте любой бой, который вам понравился. Если вам понравилось это видео, обязательно поставьте лайк в ютубе и прокомментируйте, оставьте комментарий, помогло это вам, не помогло. Пожелания, может быть, оставляйте в комментариях. И если вы хотите узнавать о наших видео, нажмите вот сюда, и там, если вы подпишетесь на рассылку, вам будет на почту, e-mail, приходить уведомления о наших новых видео. Также, если вам нравится наш канал, где мы разбираем христианские песни, нажмите вот сюда, и вы подпишетесь на наш канал на ютубе, и также будете в ютубе уже узнавать о наших новых видео. И давайте будем славить Бога. До встречи в следующих наших видеоразборах. Всего вам хорошего. И учитесь, развивайтесь. Благословения вам. Пока. Мы представляем великого Бога.